Assalomu alaykum. Markaziy Osiyoda geosiyosiy siljishlar bashorat qilinmoqda. Bu Turkmaniston bilan bog'liq. Yaqinda Vladimir Putin qo'lidan do'stlik ordenini qabul qilib olgan prezident Sardor Berdimuhamedov Turkmanistonni neytrallik maqomidan olib chiqishi Rossiyaning Markaziy Osiyodagi asosiy bayroqdoriga aylanishi mumkin degan qarashlar mavjud. Bu turkman faollari tomonidan surilayotgan taxminlar. Turkmaniston O'zbekiston uchun mintaqadagi asosiy ittifoqchi, har holda Sardor Berdimuhamedovning O'zbekistonga yakunlangan davlat tashrifi davomida har ikki tomon o'rtasidagi strategik sheriklik yanada chuqurlashishi, hamkorlik ufqidagi yangi bosqichlar haqida bayonotlar qilindi. Rostdan ham O'zbekiston uchun Turkmaniston mintaqadagi asosiy ittifoqchi, rasmiy manbalar bunga prezident Mirziyoyev ilk xorij tashrifini Turkmanistondan boshlaganligini misol qilib keltirishadi. Ammo buni Turkmaniston tomoniga qiyoslaganda vaziyat bir qador boshqacharoq ham ko'rinadi. Mart oyida prezidentlikka kelgan Sardor Berdimuhamedov Rossiyaga, Eronga qilgan safarlari ortidan O'zbekistonga keldi. Haqiqatda bular aslida shunchaki tashqi faktorlar. Aloqalar silsilasini erishilgan bitimlargina belgilaydi. Sardor Berdimuhamedovning O'zbekistonga tashrifi biror bir yangilik bilan kuzatilmadi. Ayniqsa uning Rossiyaga safari strategik sheriklikni yanada rivojlantirishga doir deklaratsiya imzolashi, Putin tomonidan do'stlik ordeni bilan taqdirlanishi inobatga olinsa. Turkman muxolifati aynan shunga diqqat qaratmoqda, ya'ni prezidentlikka kelganiga 3 oy bo'lgan kichik Berdimuhamedovning qanday xizmatlar evaziga taqdirlanayotganligiga. Mulohazalarga ko'ra, yosh prezident yetakchiligidagi Turkmaniston asosiy jarayonlarga, siyosiy jarayonlarga bir qadar faol aralasha boshlashi mumkin. Xususan, Rossiya ittifoqchilariga o'ta muhtoj turgan ayni paytdagi vaziyatda. Turkman muxolifatchisi yozuvchi Ak Vilsiparga ko'ra, o'z boshqaruvini Vladimir Putindan nasihatlar olish bilan boshlagan yosh Berdimuhamedov O'zbekistonni ham shu doiraga tortishga uringani ehtimol. Каким образом Сардор Бердимухамедов удостоился или успел сделать такой огромный вклад в дружбу народов, что Кремль решил его наградить орденом дружбы народов? Вот все как бы так сказать, изумлялись такой скорости. Все будет зависеть от того, в каком качестве решит Кремль употреблять дальше Туркменистан. Если вдруг Туркменистан, значит, понадобится для путинской политики в другой, как бы так сказать, ипостаси, да, скажем так, не нейтральной, как сейчас, а как член ОДКБ там, и так далее. Я думаю, что Путину не будет стоить многого как бы уговорить Сардора Бердимухамедова быстренько, так сказать, отойти от нейтрального статуса. Но мне кажется все-таки, что России нейтральный статус Туркменистана даже очень выгоден. Особенно сейчас. То есть, и когда Россию сейчас обложили со всех сторон санкциями, и в такой ситуации якобы нейтральный Туркменистан и президент Туркменистана может как почтальон там посещать разные страны и потихоньку проводить политику, которая будет выгодна Кремлю. Вот, в частности, его посещение Ирана тоже подсказывает вот это. Значит, в Иране, мне кажется, что снова решали вот президент Ирана Ибрагим Раиси и Сардор Бердимухамедов не вопросы Туркменистана, а вопросы Ирана и России. Туркменистан сейчас становится и снова для России таким очень важным транспортным узлом. Если до сих пор Кремль смотрел на вот эту вот транзитную дорогу через Туркменистан, дальше в Иран и Персидский залив, свысока сейчас наступили времена, когда Россия будет уже
пользоваться этой дорогой. У России сейчас немного вариантов. И в данном случае стоит обратить внимание на время визита Сердара Бердымухамедова в Москву. Это состоялся этот визит 14 июня, да, этого года. Потом следом сразу же Сердар Бердымухамедов посетил по приглашению опять-таки Ибрагима Раиси, президента Ирана, 10 июня Тегеран. То есть он сразу же полетел в Тегеран. Это тоже такая поездка очень спешная. И вот теперь 14 июля, спустя всего лишь месяц после встречи в Москве с Путиным, Сердара приглашает Шавкат Мирзиёев. Мне кажется, что это дело как раз касается России. А как помочь в данной ситуации, когда Россия оказалась в экономической блокаде по причине войны, необъявленной, скажем, войны против Украины? Да? И, скорее всего, сейчас Мирзиёев и Сердар Бердымухамедов призваны помочь. Как обойти вот эти санкции?